лучезарные чертоги он сменил на путь скорбей для борьбы и для тревоги. Поселился среди людей, как пришлец в стране унылой, с жаждой миру послужить. Иисус уж негде было в мире голову склонить. Ради гибнущих Спаситель принял тернии венца, чтоб тебя вести в обитель сень небесного дворца. Тот дворец он вечной силой хочет грешникам открыть. Самому же негде было в мире голову склонить. Сколько раз твой дом сердечный он с любовью стучал, но порог раб беспечный, ты его не принимал. В мире ходит он безводный, ты ж не хочешь ты